Ну, я считаю, что Федерация футбола в принципе в нынешнем виде себя дискредитировала. И по большому счету, я знаю, что уже есть инициативы многих областных федераций на том, чтобы созвать очередной или внеочередной конгресс, где поставить вопрос о кадровых назначениях и кадровых заменах. После ухода Григория Суркеса, кстати, критиком которого всегда был во многих вопросах, новый состав федерации он ничем себя не проявил. И, в общем-то говоря, Пользовался всегда старым багажом, который оставил им Григорий Суркис. Сами по себе они ничего не, и не представляют. И улучшение климата, отношений, взаимоотношений мы не заметили. Люди, которые против Конькова, Сафиолин, там еще люди, которые могут извинять, это не новое? Не Нет, это не новые лица, поэтому я не считаю, что это те лица, которые достойны сменить Конькова. Это будет смена шила на мыло президент федерации должен быть равно удален от всех клубов. И он должен как работать на благо всего футбола, а не отдельных групп, или отдельных, групп клубов или отдельного клуба.